Украинка, а у, а у моей мамы тоже украинка. Мой папа украиноч, как мой брат, поэтому мы не хотим войны. И мы связаны друг друга, и мы любим друг друга, и, и мы очень любим друг друга. Украину, и мой брат совсем -то такой тоже любит Украину, и поэтому мои родители никогда не будут. Они очень любят Украину. А скажи, что у тебя в руках, Маша? Флаг, чтобы, чтобы, чтобы у нас флаг, чтобы нас, это флаг. Флаг Украины. Да, флаг Украины. Саш, чтобы люди жили дружно, надо сказать, чтобы Мама. они не ссорились, Мама. а никогда никогда не обижали дружно. Мама. Поэтому мы никогда не опустим Украину, чтобы чтобы все люди жили дружно. Теперь громко-громко закричи «Слава Украине!» и флажком помаши этим. Слава Украине! Поэтому мы никогда не опустим Украину, и она наша. Это наш город, поэтому мы никогда ее не опустим. На Украине родилась моя мама, мой братик, мой папа и я. На наша Украина должна быть чтобы... очень сильной и очень доброй. Я защищу Украину. Ты защитишь Украину? Да, и... и... потому что у меня есть такой меч, он очень острый, поэтому он поубивает всех. Нет Машка. Есть такой? Ну, нет. ну, конечно, у папы не есть... там все за Последний Последняя звезда ходит. А не... в, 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 этой в Украине уже все сломано. А в второй в Украине еще звезда еще, не мертвая, она еще живая. Поэтому там еще пока ничего не сломано. Там просто одна ветка отвоевана, но это ничего. Маша, ты сейчас о чем вообще говоришь? Одна звезда только Аладин вторая, не такая. Она поживает. Маша транслирует какие-то мысли, по-моему, из космоса, да, Маша?